она говорит, это моя вещь. Напрыгиваешь. Открытым текстом просто напрыгиваешь. Посудку вымой только, да и все. Обязательно? Так, я пока здесь стою, закрою комнату, пожалуйста. Или в комнате посиди, я просто помогу. Да? Все. Да, конечно, я здесь не переживу. Сам смотри, дверь открыта. Я знаю. Я боюсь поэтому ходить. Да я вот так, молодец. Иди туда. Сейчас я. Да я здесь сижу. Так, пишет. Ну и слава богу. Никто не трогает твои вещи, Анна Шамильевна. Верни холодильник, я тебя спрашиваю. Где холодильник? Почему тебя покрывают правоохранительные органы? Уже писал я. Весной написал, ни ответа, ни привета. Где холодильник? Почему вывезла? Почему разъяснений хотя бы не дали? А? Где холодильник, я говорю, слышишь?